Никогда не забыть, когда мы подошли к границе Польши, все время они стреляли в нас. Это было что-то страшное. И наши ребята ночью и штурмовой батальон построили плоты, поместили орудия свои и сами, и постепенно перебрались на тот берег. Мне кажется, порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей. Оттуда передают по рации командиру полка. Нужен врач. У нас очень много раненых. Стрельба идет с той стороны страшная. Я гляжу на командира полка и говорю: товарищ командир, как я на этой лодочке должна переплыть? Он говорит: да, пули свистят над головой, около. Ну, это вам не передать. Грибу, грибу. И не доплывая наших ребят, наверное, ну, каких-то там 5-6 метров, как вижу, ребята бросились в воду и вместе с лодочкой на руках меня занесли в траншею. Мне быстренько ребята соорудили столик. Я начала свою работу, оперировала. Командир полка за эту переправу тогда, значит, ну, всех, которые отличились, наградил орденом Красной Звезды. Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. Дорогие мои ветераны, вы знаете, с одной стороны, мы с вами такие люди, которые прошли страшные тяжести войны. Но в то же время мы счастливые люди в том отношении, что мы остались живы. Разве можно забыть, как мы с вами спали на снегу? Разве можно забыть, как мы и голодали? И разве можно забыть, когда мы каждую минуту подвергали свою жизнь опасности. Так что, мои дорогие, чтобы мы пожили подольше, чтобы нам с вами была радость, радость от своих родных, радость нам и, конечно, и от нашего правительства. Счастья, здоровья и желаю вам всем благополучия. Весна 45-го года, как ждал тебя синий Дунай, народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад, на старой израненной в битвах гармонии вальс русский играл на солдат. Помнит Вена, помнят Алипы и Дунай, тот цветущий и поющий яркий май. Вихри венце в русском вальсе сквозь года, помнит сердце, не забудет никогда. Их осталось совсем мало, тех, кто видел своими глазами, тех, кто ощутил на себе порох, кровь, страх, тех, кто выжил в Великой Отечественной войне. Как далеко не уходили бы годы о Великой войне, мы должны о них помнить. Поэтому я помню, я горжусь. Я помню. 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 Я
помню. Я помню. Я помню. Я помню. Я помню. Я помню. Я помню. Я помню. Я помню. Я помню. Я помню, я горжусь. Помни, сердце не забудет никогда.